Всех приветствую. Привет. У меня простой, но интересный вопрос. Любить или быть любимым? Что ты выберешь и почему? Любить. Почему? Потому что это вдохновение, это стимул куда-то двигаться, это мотивация, это желание понравиться другому человеку. И тогда происходит метаморфоза в человеке, который даже не подразумевал, что такое может произойти. Он может бросить пить, курить, употреблять, матом ругаться, про Бога переделать все песни. А быть любимым, у меня избегающий тип привязанности, поэтому если кто-то ко мне проявляет там супер-супер какое-то внимание, для меня это сразу типа, йоу, хорош.